Здесь идет достаточно высокая опасность нашим ребятам, это правда, за счет вот таких действий, причем это когда цели, ну то есть когда не жалея ни своих, ну тем более не чужих. Но там безумие зашкаливает. Вітаю вас. Ви на каналі поговоримо плюс. З вами я Леона Захарченко. З нами сьогодні також терологиня Олена Бюн. Пані Олено, рада вас бачити. Вітаю, вітаю зібралося питання у нас чимало, і першочергово таке узагальнене питання: взагалі, що відбуватиметься в Україні? Що чекає на українців до нового року, тобто до кінця цього року, які події на нас чекатимуть, що відбуватиметься. дьявол выпадает. То есть опасность идет. Знаете, такое искушение у него нехорошее, сделать что-то очень плохое. Ну, то, что опасность идет с воздуха, это остается. Ну, то есть такие, видите, нехорошие планы у него. Желание повторить что-то, это может как-то связано быть с орешником. И вот сегодня, смотрите, я сделала сегодня, у них заговорила радиостанция судного дня на России. Это очень плохой знак. Она последний раз заговорила перед началом полномасштабного вторжения в Украину. Радиостанция судного дня, это она находится у них в Ленинградской области, когда все, я так понимаю, она жужжалка в народе называется, она постоянно жужжит. А если там что-то, это связано как-то с ядерным чемоданчиком, вот это все. И она последний раз она говорит абракадабра, слова абракадабра обычно жужжит, mm. а так выдает слова абракадабра, такие слова абракадабра она выдавала накануне полномасштабного вторжения. И вот два дня назад она заговорила, ну вот эти слова. Это говорит о том, что они что и тут дьявол выпал. Я делала расклад здесь то, что касается Украины самой самой само собой идет опасность, идет опасность миру. Там по дураку, даже если они, предположим, взять этот орешник, если они его, там солнце, это, видимо, это может быть тактическое ядерное оружие, это может быть наполнитель орешника. Куда они? Там у них идет опасность и с западу, то есть показать свою силу, свою мощь. То есть там так, такое, что-то они затевают нехорошее. Как-то выбор, а насколько они и как оно это будет, очень тяжело понять, понимаете? Но это очень нехороший знак, что это радиостанция чертова заговорила вот этими сигналами о Дуже дуже, звісно, хочеться вірити, що не програється найгірший сценарій і вдасться запобігти усім можливим наслідкам. Будемо далі проглядати це питання, і, можливо, з часом буде більш зрозуміліше, що відбуватиметься, що чекатиме на нас. Давайте зараз теж поговоримо, можливо, будуть якісь ключові моменти в плані домовленостей. А в плані допомоги Україні можливо щось відбудеться ще ключове і важливе до кінця цього року. Хороші новини для України до кінця дві тисячі двадцять твердого. Ну, тут помощь какая-то будет. Однозначно будет, однозначно афишироваться не будет. Это все, что связано с средства защиты, еще какие-то воздух имеется в виду. Ну, тут многое, что нам говорить не будут. Но тут есть хорошие положительные моменты того, что, видите, нам помощь, она уже как бы едет, она в дороге. Щодо перемовин на сьогоднішній день вони вже відбуваються або, можливо, відбудуться в найближчий термін, чи поки що до перемовин не дійде справа. України і цього... Кремля? Так. Переговори Кремлем. України... Ну, первая карта выпадает иллюзия. Маленький шанс есть, Ну, видите, что у них выбрики. Ну, смотрите, что они, они же, видите, нехорошие карты выпадают. Они же, вот даже если по раскладам смотреть, они же хотят подвесить войну в Украине, да? Вот желание, чтобы набраться сил. Потом Нимбензия их этот, э, в организации на три буквы вывещает о том, что они не хотят оказываться заморозки. А почему не хотят? Потому что им не нравятся условия. Вот все, что им предлагают, именно то, что, видимо, там же ведутся какие-то популярные переговоры, они так не хотят. Они хотят только так, как они хотят. Все, по-другому по они никак не хотят. На сьогоднішній день існує якісь е, важелі впливу, або, можливо, якісь методи, які можуть вплинути на Путіна для того, щоб все ж таки змусити його завершити цю війну? Ні. наплює. Идет опасность применения чего-то, видите, какие карты выпадают. То есть разрез совсем. Здесь, если анализировать, они хотят как бы сделать выкид Западу, да, выкид. Ну, они же воюют с НАТО, они же не с Украиной воюют, как mm -hmm. они всем заявляют. Они же уже забыли этот тезис Киев за три дня. Как вариант, они могут запустить что-то по НАТО и показать свою силу, понимая, что прилетит в ответ, но при этом же отрицательная победа. Но при этом мы же сильные, да, вроде как в кавычках. Тут такого нету. Тут, видите, тут такая наивысшая степень опасности, настолько. У них планы остаются. Смотрите, у них даже планы остаются все равно те же. двигаться дальше захватывать новые территории присоединять новые территории і двігатися далі. В планах це є, а чи вдасться їм реалізовувати це, і чи є у нас шанс змусити їх плани не програтися, не здійснитися? Ну, в плані. В плані... Да, вы зараз, или... сказали, вы зараз сказали, про то, что в планах у них просуваться, на далее. Это, выявлять, это, смотрите, не это не сейчас. То, что касается Украины, понятно. Они сейчас до инаугурации mm -hmm. Трампа, если им там не стрельнет что-то в голову, то что, о чем мы с вами говорим, э, у них да есть желание как можно быстрее быстрее двигаться. Но у них на потом, на потом, даже если будет мир, смотрите, на потом они все равно набираются сил. То есть они если опять же вот эту избитые, избитая моя фраза, если эту гидру не уничтожить вот под корень совсем, она наберется силы, она опять пойдет, только пойдет другим путем присоединять и что они будут делать? Они же, смотрите, вот ситуация в Грузии, они же вмешиваются в выборы, они пытаются везде лезть, они пытаются вот такими разными путями. То на сегодняшний день а, никто не планирует их остановить у своих амбициях. Запад планирует встановлювати. одни не те же карты вы видите? Запад, Запад, понимаете, он какую-то такую, ну это тендитность да Запада в надежде на то, что можно договориться, на, в надежде на то, что можно э, порешать это. Ну, невозможно с Кремлем договариваться, ну, невозможно, они же все равно обманут, они все равно кинут, они все равно подставят, они все равно сделают по-своему. Вы говорили на початку за небезпеку ядерную, тручание так ядерного сброя в Украине. З'явиться своя ядерна зброя і, можливо, вона суттєво вплине на те, щоб зупинити війну. Можливо, вона вже є в Україні або розробляється принаймні. Ну, я вже говорила, ми над цим працюємо, тільки це в якомусь новому форматі. Это что-то сочетание, синтез наук, что-то более современное. Не вот в банальном понимании ядерки, а с ну, в, в каком-то новом виде. Что есть, больше потужнейшее? Ну, по сути, да. Больше мощное, но менее безопасное как-то. Ну, по ядерке мы угу. же знаем, да, как оно работает, к сожалению. А менше безпечно, але в той же час мощне. На поки менш шкідливе, так? Ну да, если так, якщо так можна сказати про оружие. Ну, звісно. А, також за лазерну зброю хотіла би дізнатися, враховуючи, що знаємо, що і в Британії вона вже була випробувана, чи з'явиться вона все ж таки на території України. Чи зможемо ми а, в найближчому майбутньому застосувати її проти ворога? Ну да. Мы сами работаем над этим совместно с кем-то, да. Кстати, я какой раз отвечаю на этот вопрос, все время выпадает одна и та же карта. Mm -hmm. Стабильность. В наш час все чудово. А давайте зараз подивимось більш детальніше на ситуацію, яка відбуватиметься на Донецькому напрямку. Читаємо звідусіль досить тривожні прогнози для цього напрямку. Пишуть про те, що можуть опинитися зсу в оточенні. Давайте перевіримо, що ж відбуватиметься, і чи можливо є шанс якось витіснути ворога з цього напрямку. В целом Донецкая да, направление. Так, так, давайте засередовать полностью. Если Ре... у вас э, десь турбуют конкретнее, місця можем. Ну, давайте остановить. российские войска, агрессор, российские войска в донецком направлении. Ну, видите, он намерен продвигаться там. Цель у него медленно, это карта медленных действий. Продвигаться, к сожалению, он это делает. Но это как бы основная цель его. Может там что-то тоже применить. У меня выпадала на Покровск там или же где-то может что-то применить такое мощное, что-то нехорошее может применить. Ну, -ка. Опасность окружения. Украинские окружения. Ну, то, что он действует любыми путями, путем договоренности, путем предательства, путем попытки открытия дорог, из под земли я даже видела кадры, что они вот э, там трубы какие-то лежат, они через эти трубы пролазят. Там даже в кадрах говорят, надо вообще заварить или же раз. То есть они используют коммуникации разные, то что касается под землей. Это тоже своего рода идет опасность нашим ребятам, когда они могут вылезти в тыл там и прочее. Ну. Видите, тут больше применение чего-то радикально действовать. Им, ну, то, что там погибнут э, пушечное мясо, их, их же это не волнует совершенно. Тут настроены вот именно на какие-то такие негативные действия, а не на разрушающие, чтобы как можно больше прихватить. Насколько это получится? Насколько у Ой. Опасность еще применения химического оружия, да? Или же что-то, какие-то нехорошие планы у них вот в этом направлении. Либо же это что-то с водой. Мы уже знаем, что Кураховская они подорвали там. Вот что-то вот очень нехорошие какие-то планы. Ну, то есть здесь идет достаточно высокая опасность нашим ребятам, это правда. За счет вот таких действий, причем это когда цели, ну, то есть это когда не жалея не своих Ну, тем более они чужие. Но все равно, так как, так как они хотят, у них не получится. Идти. Не получится. Все равно их где-то остановят, где-то будут останавливать. И, ну, цена вопроса, конечно, тут наших ребят в жизни, Для Дніпропетровської області загрози, які на сьогоднішній день є, тому що знову починають активно обговорювати тему наступу. Татарстан область, не про петру область, исходя из сегодняшней ситуации. Но желание у них есть, да, хотя бы кусочек, видите? Но если мы говорим, как бы граница. К сожалению, здесь может способствовать этому кто-то либо из олигархов, либо из каких-то влиятельных людей войдут. Хотя быстро у них не получится. По итогу войдут. Ну, нет, я не вижу сейчас. На сегодняшний момент я не вижу, да, этого. Но стремиться они будут. Тут есть противодействие которые им должны оказать. Мы об этом не будем говорить. Не вижу я этого. Но они уже, видите, они пошли каким-то таким путем. Э, возможно, это кто-то из олигархов, которые находятся в том числе за границей, потому что тут карта как бы там. Ну, вот в таком плане. Да, лишается сподеваться на то, что не вдастся реализовать им все их планы и Віримо в те, що відбудеться те, про що ви говорили раніше, що суттєво нашкодить ворогу і не дасть можливості реалізувати все те, що вони задумали. І давайте про це можливо детальніше. Ми раніше весь час дивилися про те, що якась подія має статися, яка просто в один день, в один момент змінить глобальну ситуацію. На сьогоднішній день карти показують, що є ще шанс, що станеться це диво, яке змінить все. останется какое-то событие, которое изменит все то, что касается моими руками. Поэтому Это выбора. Видите, вот это как вариант, я говорю. То, что мы заговорили, что они могут применить нечто, да? Ядерка не ядерка, но раз э, вот эта их радиостанция заговорила, значит, это намек на то, что они готовятся что-то сделать нехорошее. И опять же, у них тут несколько направлений. Это может как вариант стать ключевой позицией. Когда э, глаза откроются, у некоторых западных представителей такой больш... ну, которые занимают достаточно большую должность, и ситуация изменится. Такое, знаете, сейчас очень-очень такой, я так понимаю, опасный, напряженный период. Да, он может стать переломным. Помните, мы говорили, что может произойти какое-то событие трагическое, да? Все время карты показывали, что мир, но через трагедию вполне как вариант это может быть именно вот эта ситуация. Будем смотреть, насколько они решатся на это. Но ну, опасность достаточно велика. Дай Боже, чтобы оно ничего не проигралось, конечно, потому что... Но там безумие зашкаливает. Мы Давайте подивимось також, якою буде ситуація на курському напрямку, тому що вже відомо за офіційними джерелами, що досить багато територій вдалося повернути Росії. Як далі просуватиметься справа у цьому напрямку? Українські обжарні на курському. У них, у них вообще такие фантастические требования. Вот им надо, чтобы ушли из Курской области. Это они как выдвигают свое требование mm -hmm. как переговорного процесса. При этом в этих переговорных процессах фигурирует, что они тоже должны уйти с каких-то, не со всей территории, но с каких-то незаконно то, что они прихватили в Украине, уйти. Нет, они на это категорически не согласны. Но главное, чтобы наши ушли оттуда. Здесь тоже остается опасность нашим ребятам. Они будут находиться там, потому что тут есть еще определенные цели и задачи. Тут тоже идет большая опасность того, что они могут применить нечто такое, да, нехорошее. Ну, то есть стереть все. Ну, как вот мы смотрим Донецкое направление, или же вообще, да. Стереть лица земли и свое, и то, что там есть такая опасность. То есть они намерены устроить трагическую ситуацию у себя в доме, если мы говорим за Курскую область. Это может быть тоже и подрыв дамп, это может быть, что применение очень такого чего-то мощного, сильного. Ну так, ну, тяжело, но присутствие остается. Так уж хотела зараз задать одно питание – Зараз процитую слова майбутнього представника Трампа по Україні. Він заявив те, що війна в Україні може закінчитись вже за кілька місяців. За яких умов це може відбутись, і чи взагалі реально, щоб це відбулося вже за кілька місяців? Ніск місяців війна в Україні може закінчитися? Місяць Може, доправда, п'ява карта. Може. Но это правда. Тут есть хорошие моменты. Допустим, если то, что касается Украины, мы говорить не будем об этом. Так. Но опять же, их это опять же их так не устраивает. От понимаєте, пока... Росію має да, таку? Росію, Росію, так. Да. Кремль, таке впечатлення, поки какую-то, извините, большую гаду не зробили, таку, вони не успокоюються. Ну, ж їх успокоюють путем обратки. Які умови завершення війни за такі досить короткі терміни? Ми ж розуміємо, що умови виставляють як Росії, так і Україні. Что это за ума? Для Украины. Если они показывают, что война, вот как раньше они показывали, да, что война может неожиданно закончиться, но через какие-то очень негативные последствия. И это не обязательно, что это Украина, еще раз. Это может быть где в мире. Ну, тут тяжело сказать, насколько это так проиграется, вот именно быстро так. Ну, такой вариант развития событий есть. На каких умовах? Но это то, что Украина оставляет какую-то территорию. Вот То, что мы говорили раньше. Оставляем, но мы возвращаем все равно. Мова, скорейшь, про одну зараз территорию, чи глобально про все оккупированные территории. Не, не про не все, знать. потому не про все, потому что видите, они не согласны, потому что им говорят, что надо выйти оттуда, откуда. Ну да, где-то там остаются они. Они не хотят не выходить ни оттуда, ни оттуда, ни оттуда. Но зато они хотят, чтобы украинские вооруженные силы mm -hmm. вышли из Курской области. Ну, Зрозуміло, вони хочуть, щоб виключно умови їх були застосовані. Тільки Так, все але... тільки от так, от так. Зараз найвирогідніший сценарій завершення. Це все ж таки повноцінне завершення війни чи заморозка війни? На сьогоднішній день це повноцінне звичайно війни. Ілі вже заморозка війни в Україні. Я все-таки, если все сложится. Здесь ключевую роль играют украинские вооруженные силы. Ну, понятно, то, что помощь, которая западных партнеров, это понятно, да? Совместно вот это то здесь есть шанс э, э, закончить войну остаточно, да, но насколько это может проиграться старший аркан Верховной Жрицы. Заморозка, ну видите, они сами не хотят, они ходят, э, хотя им выгодна эта заморозка, то есть, ну они же хотят на своих, все на своих условиях. Э, все таки я думаю, что это мир, а потом переговоры, как мы смотрели раньше. Но видите, здесь еще могут быть какие-то события, здесь есть какие-то еще белые пятна. Все время они говорят, есть еще что-то, что должно проиграться, когда будет точно ясно, как оно будет происходить. Будемо обов'язково проглядати це ще періодично для того, щоб з'ясувати більш детальніше відповіді на ці питання. Я дуже вдячна вам, пані Олено, за сьогоднішнє наше інтерв'ю за ці важливі відповіді, за ці важливі попередження. Зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати про те, що у Олени Бюн також є свій Ютуб канал. Доєднуйтесь до нього. Доєднуйтесь до нашого Ютуб каналу. Якщо у вас виникли запитання, хочете уточнення по якихось питаннях або, можливо, відповіді на питання, які ми не Задали отримати, будь ласка, прописуйте їх нижче під відео у коментарях і обов'язково почуєте відповіді наступні наші ефіри. Ну і хочу побажати кожному з вас мирного, тихого дня. Бережіть себе! До побачення! До побачення.